Здравствуйте, вам сколько? Кто любит водочку? Добрый день. А ну не с места! Зачехли пушку! У тебя есть право сохранять молчание. Все, что ты скажешь... Здравствуйте, вам сколько? Хорошо, вам 6. Хорошо? Все, хотите киви? Привет, чем я могу помочь? Свежий суп лапша, еще горячий. Имбирный чай, пейте, очень полезный для живота. И никто к нам не подберется.